Что? Что? Учитель, где ты лазишь? Я бабе за рот лезь, другой, что А сейчас мама напишет, там напишет, написать, написать, а мама Сегодня у нас торжественное мероприятие. У нас сегодня 1 сентября. Дорогие мои ученики родители, присутствующие гости, открываем линейку. Открыли. У нас сегодня присутствует 4 класс. Терфилев Денис Патович. Пятый класс. Курсов Антон Андреевич. Ну что я вам хочу пожелать успехов. В учебе, слушать своих учителей, родителей, всего-всего. Мирного неба над головой. А все остальное будет у вас. Ну, дарите а эти... дочки. Одну и вторую. Ну, а, а Мы подарим, скажи, Юле. Учителю начальному классу. За международным гуманитарным правом, э, снова же таки, мы должны организовать для детей э, Навчання. оскільки дітей не так багато, то Это я думаю, здорово. что органи... навчання буде будет организовано саме в домашних умовах За рахунок учителей, які остались на цих территориях. Привезут нам книжки, сказали ребята со школы-интернат, 5-й 4-й класс. И будем на домашнем обучении. Я учитель физкультуры, Фурцева Елена Васильевна. Ну, я понимаю математику и русский, и все. Главное книжки. Юля Фурцева, Юлия Андреевна, она учитель начальных классов. Ну, та вообще у нас... Она закончилась с красным дипломом, будет учить, все понимает. Ребята не будут филипками ходить, как до филиппок был. Дорогие мои ребятки, учитесь, будьте приличными, примерными, слушайте родителей, слушайте учителей, их нас так много сильно, и вас много. Ничего, это у нас временное явление, скоро все наладится, и будет у вас ваш же класс, будут ваши ученики, ваши ученики, все будет нормально. Так что держитесь и верьте, надейтесь, все будет хорошо. От волонтеров Киевской области, называется фонд «Роду Сыла», это вам выпечка домашняя. О, видите, да. какие сладости Это конфеты. Вот, чем вот. сладостей сколько. Это не расставили, ну? Ничего, мы без. Учитесь спасибо. хорошо. Главное, хорошо учите историю. Да. Так случилось, что два народа, которые когда-то были рядом, очень сильно поругали. И вам, именно вам предстоит э, сделать все, чтобы эти народы больше не воевали. Хочу пожелать вам в первую очередь мира, потому что мир ⁇ это самое ценное, что может быть для всех. Почему? Все Потому что было у них это было. самое...